я учился в военном училище, поступал в Черноморское высшее военно училище имени Нахимова. С второго курса перевелся в финансовый факультет. на данный момент я майор резерва Национальной гвардии Украины. Мой э, военная квалификация, я думаю, что можно выразить так. Два города мы взяли непосредственно сами. Батальоном Сударно. Три района нашей области, Донецкой, благодаря нашему батальону до сих пор свободны от сепаратистов И там проходят честные выборы, как президентские, так и нынешние И более 9 боев наш батальон нес наиболее минимальные потери среди всех остальных батальонов добровольческих Иловайск исключение, Иловайск это окружение российскими войсками сейчас я собираюсь и дальше подтверждать свою квалификацию дела. Президентом награжден орденом Бурдана Хмельницкого третьей степени. Больше ничего сказать. Я говорю.